Всем привет. Записываю видос. Видел я. Только что смотрел старые свои фотографии. Вот и идут. Челику 19 лет, а уже нещадно. Человек изменился. Много. И в плохую сторону. Да, все дальше и дальше. От парикмахера. Сегодня у нас начинается новый цикл. Мотоцикл. Да. Который будет называться «Береги чести с молоду». Давайте же напомним себе, каждый, эту замечательную скороговорку. Потому что меня так катает. Замечательную скороговорку. «Береги честь с молоду, а то была у фрала, фрону лавру набрала, идет к лавру на фрала, лавру наврет, что вахмистер свой». Береги честь с молоду, а то была у фрала, фрону лавру наврала, идет к лавру на фрала, лавру наврет. Ведь язык без костей, без того красный, у злой Натальи с люди канали. А еще говоришь, не тот товарищ, а товарищ, товарищ, кто при товарищах, товарищ, товарищ, а тот товарищ, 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 кто без товарищей, товарищ, товарищ. Да, я раньше думал, что такой вот R, да, обычный R, хватит, типа, говорить нормально. Я понимаю, что все-таки то, что, как я утрирую букву R, когда говорю с пробкой, это важно. Ты знаешь, вот эту вот песню, которую мы поем. Сейчас смотрение, что у Злоцкого такая довольно выразительная буква R в пении. И типа там, потому что сохранить. И типа такого вот, а, такие штуки есть. Так, теперь заходим в интернет с одним вопросом. Под названием, правильно ли я помню эту скороговорку? Береги честь с... Ах ты гад. Убежал. Береги честь с молоду. А то была у фрау лавру наврала, придет лавру на фрау лавру наврет. Ведь язык без костей, без того красный, а злой Наталья все люди канали. А еще говорит, не тот товарищ, товарищ. Кто при товарищах, товарищ. А тот товарищ, товарищ. Кто без товарищей, товарищ. Что же? Ну и, естественно, командир, который поручик никуда не делся. И никуда не делся. Берегите с молоду, а то была у фрала, фралу на лавра наврала, пойдет к лавру на фрала, лавру наврёт, что вахмистер шеф. Берегите с молоду, а то была у фрала, фралу на лавра наврала, пойдет к лавру на фрала, лавру наврёт. Ведь язык без костей и без того красные, у злой Натальи все люди канали. А еще говорит, не тот товарищи, товарищу, кто при товарищах, товарищ, а тот товарищ, кто без товарищей, товарищ.
Могу все-таки прикалываться дальше. Но меня сегодня радует то, что мой комп я его врубил и сразу все пошло. А то он меня прям выводил вчера. Командир говорил про полковника, про полковницу, про подполковника, про подполковницу, про подпропам. А береги честь эти с молоду, а то была уфрала, фрау лавра набрала, будет к лавру на фрау лавра навлет. Что вахмистер с вахмистершей, ротмистер с ротмистершей, уже ужата, уезжай жата. А у него высокопоставленный гость, у нас трос. И вскоре опять пять ребят, съели пять опять. Береги честь с молоду, это было фрала, фрау лавра наврала, перед лавру на фрала лавру навлет. Ведь язык без костей, без того красный, злой канатались люди канали, еще говорит, что не тот товарищ и товарищ и товарищ, кто при товарищах товарищ и товарищ, а тот товарищ и товарищ и товарищ, кто без товарищей, товарищ и товарищ. Береги честь молоду, а то была у фрала. Фрау на лавра набрала, пойдет к лавру на фрала, лавру наврет. Веди язык без косякей и без того красные. У злой Натальи все люди канали, а еще говорит, что не то, что товарищи, товарищу, товарищи, кто при товарищах, товарищу, товарищи. А то товарищи, товарищу, товарищи, кто? Без товарищей, товарищу, товарища. Береги честь с молоду, а то была фрала, фрау лавра наврала, придет к лавру наврет. Ведь язык без костей и без того красный. У злой Натальи все люди каналии, а еще говорит, что не тот товарищ и товарищ и товарищ, кто при товарищах, товарищ и товарищ, а тот товарищ и товарищ и товарищ, кто без товарищей, товарищ и товарищ. Так. Командир говорил про полковника, про полковницу, про подполковника, про подполковницу, про прапорщика. Командир говорил про полковника, про полковницу, про подполковника, про подполковницу, про поручика, про поручицу, про подпоручика, про подпоручицу, про прапорщика, про прапорщицу, про подпрапорщика, про подпрапорщицу, промолчал. Командир говорил про полковника, про полковницу, про подполковника, про подполковницу, про поручика, про поручицу, про подпоручика, про подпоручицу, про прапорщика, про прапорщицу, про подпрапорщика, про подпрапорщицу, промолчал. Командир говорил про полковника, про полковницу, про полковника, про подполковницу, про подпрапорщика. Командир говорил про полковника, про полковницу, про полковника, про подполковницу, про поручика, про поручицу, про подпоручика, про подпоручицу, про прапорщика, про подпрапорщика, про прапорщицу помолчал, говорил, про прапорщика, про прапорщицу, про подпрапорщика, про подпрапорщицу помолчал. Командир говорил про полковника, про полковницу, про подполковника, про подполковницу, про поручика, про поручицу, про подпоручика, про подпоручицу, про прапорщика, про прапорщицу, про подпрапорщика, а про подпрапорщицу промолчал.
Командир говорил про полковника, про полковницу, про подполковника, про подполковницу, про поручика, про поручицу, про подпоручика, про подпоручицу, про прапорщика, про прапорщицу, про подпрапорщика, про подпрапорщицу, промолчал. Украинский скоромовки. Где? А вот он. Давайте вспомним то, что мы в ранних выпусках уже проговорили. Бабен биб розоцвів у дощі, буде бабі бібу борщ. Був собі цебер, був собі цебр, та переполуцебрився на полуцебринята. Бобр на березі з бобринятами бублики пік. Боронила ворона по боронованому полю. Бук бундючившись пред дубом, тряс над дубом бурим чубом. Дубу пригнув до чуба бука, буде букові наука. Варка варила вареника, Василь взяв вареника, Варка Василя варехою, Василь варку вареником. Вородували вереднички, що не зварили вареничків. Не вередуйте, вередниченьки, ось повариться варениченьки. Викис вимок виліз висов, став на колоду та знов бовтю воду. Викис вимок виліз висов, став на колоду та знов бовтю воду. Ворона поворонила ворониня. Вот как можно так читать, а? Объясните, как можно так читать? Ворона проворонила вороня. Ворона проворонила вороня. Ворона проворонила вороня. Ворона проворонила вороня. Наш садівник розсадівникувався. Вовк вовцюг вівцю волік. Вова вовку вила в бік. Як завив же вовк вовцюг, миттю випустив вівцю. Галасливі гави і галки в гусенят взяли скакалки. Гусенята їм гелгочуть, що й вони скакати хочуть. Дрова рубали, два дроворуби. У нас на дворі погода розмокропогодилася. Ну, це понятно, це класика. Так, ну і новенькі пішли. От перша новенька. Дзжучить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Дзжучить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Кожух. Бо жовтий він вдягнув кожух. Дзинчить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Дзинчить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Вдягнув. Дзинжить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Дзинжить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Дзинжиться над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Дзижить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух.
Берегитесь с молоду, а то была у фрала, фралуна, лавра на урала, пойдет к лавру на фрала, лавру на врет. Ведь язык без косатей и без того красный. У злой Натальи все люди канальи, а еще говорит, что не тот товарищ и товарищ у товарищ, кто при товарищах товарищ у товарищ, а тот товарищ и товарищ у товарищ, кто без товарищей товарищ у товарищ. А, говорил так, подожди. А то потом, нет. Береги честь с молоду, а то была фрала, фрауна лавра набрала, пьет лавру на фрала лавру добрет, без вахмистер с вахмистершей, ротмистер с ротмистершей, у мужа ужата, уезжай жата, а у него высокопоставленный гость, он нес трость. И вскоре опять пять ребят съели пять, опять с полчетвертью четверенка чечевицы без червоточины. Да при том еще 1666 пирогов сыворотки из... А, господи, какой же идиотизм. А, береги честь с молоду, а то была у фрала, фрауна лавра наврала, плетла фрауна фрала лавру наврет. Ведь язык без костей без того красный, у злой Наталицы люди канали. А еще говорит, что не тот товарищ и товарищ у товарищ, кто при товарищах товарищ у товарищ, а тот товарищ и товарищ у товарищ, кто без товарищей товарищ у товарищ. От топота копыт пыль по полю летит. Нет, это не то. Берегитесь с молоду, а то была у фрала, фралу на лавра, на лавра, пойдет к лавру на фрала, лавру на врот. Что везде язык без косатей и без того красный, у злой Натальи и все люди канальи, а еще говорит, что не тот товарищ и товарищ у товарища, кто при товарищах товарищ у товарища, а тот товарищ и товарищ у товарища, кто без товарища, товарищ у товарища. Береги честь с молоду, то была фрала, фрала, лавра, набрала, пьет лавра, на фрала, лавра, набрет. Ведь язык без костей и без того красный, злой Наталица люди канали, еще говорит, что не то товарищ, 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 кто при товарищах, товарищ, товарищ, тот товарищ, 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 кто без товарищей, товарищ, товарищ. Командир говорил про полковника, про полковницу, про подполковника, про подполковницу, про поручика, про поручицу, про подпоручика, про подпоручицу, про прапорщика, про прапорщицу, про подпрапорщика, про подпрапорщицу, промолчал. Командир говорит про полковника, про полковницу, про полковника, про полковницу, про под... Командир говорил про полковника, про полковницу, про подполковника, про подполковницу, про поручика, про поручицу, про поручика, про подпоручицу, про прапорщика, про прапорщицу, про подпрапорщика, про подпрапорщицу, промолчал. Да. Так, далее. Че не понял. А как? Ну я так, я уже говорил с пробкой, да? Командир говорил про полковника, про полковницу, про подполковника, про подполковницу. Про поручика, про поручицу, про подпоручика, про подпоручицу. Про прапорщика, про прапорщицу, про прапорщика, про прапорщицу промолчал. А говорил, что у гусыни, у сапуши, не синий, а промолчал.
Командир говорил про полковника, про полковницу, про подполковника, про подполковницу, про поручика, про поручицу, про подпоручика, про подпоручицу, про подпрапорщика, а про подпрапорщицу промолчал, говорил он. А командир говорил про полковницу, про подполковника, про подполковницу, про поручика, про поручицу, про подпоручика, про подпоручицу, про прапорщика, про прапорщицу, про подпрапорщика, про прапорщицу промолчал. Бежать с тежинкой по мишужины. Бежать с тежины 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 по мишужины. Давайте еще одну скороговорку. Захар заліз на перелаз, Захарку злізь, Захарку злазь, зумів залізти, знай, як злізти. Захар заліз на перелаз, Захарку злізь, Захарку злазь, зумів залізти, знай, як злізти. Хороша скороговорка. Захар заліз на перелаз, Захарку злізь, Захарку злазь, зумів залізти, знай, як злізти. Захар заліз на перелаз, Захарку злізь, Захарку злазь, зумів залізти, знай, як злізти. Захар заліз на перелаз, Захарку злізь, Захарку злазь, зумів залізти, знай, як злізти. Захар заліз на перелаз, Захарку злізь, Захарку злазь, зумів залізти, знай, як злізти. Угу. Давайте тогда тему сегодняшнего выпуска повторим под конец. Берегитесь с молоду. Берегитесь с молоду. Берегитесь с молоду. А то была украла, фролунда лавра на урала, пойдет к лавру, на фрола лавру наврет. А веди язык без косытей и без того красный, у злой Натальи все люди канали, а еще говорит, что не тот товарищ и товарищу товарищ, кто без, кто при товарищах товарищу товарищ, а тот товарищ и товарищу товарищ, кто без товарищей товарищу товарищ. Береги честь с молоду, а то была фрала, фрона лавра на урала, птиц клавру на фрала лавру на врет. Ведь язык без костей без того красный, узлы Натальи все люди канали, и все говорит, что не всех товарищей, товарищей, товарищ, кто при товарищах, товарищ, товарищ, а все товарищи, товарищи, товарищ, а тот товарищи, товарищи, товарищ, кто без товарища, товарищ, без товарищей, товарищу, товарищ. Берегите с молоду, а то была у фрала, фралуна лавра наврала, пойдет лавру на фрала, лавру наврет. Сто вахмистер,
Весь язык без костей и без того красный. У злой Натальи все люди канальи, а еще говорит, не тот товарищи, товарищу, товарищи, кто при товарищах, товарищу, товарищи, а тот товарищи, товарищу, товарищи, кто без товарища, товарищу, товарищи. Береги честь с молоду, а то была фрала, фрала, лавра, наврала, пьет лавра, нафрала, лавра, наврет, что в ваших местах. Ведь язык без костей, без того красный, злой так без люди канали, еще говорит, что не тот товарищ, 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 что при товарищ, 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 а тот товарищ, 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 кто без товарищей, товарищ, товарищ. Как это так получается? Ладно, тогда. Всем пока.